Всем привет! Фильм будет скоро. Думаю, будет через 4 дня там. Но я могу задержать его на 5 дней. Как вы думаете, раньше его снять или нет? Если кто это смотрит, думаю, вам посмотреть этот трейлер только сегодня, потому что я только первый трейлер снял. Ну и еще я могу снять завтра третий трейлер. Но хотите, я могу послезавтра сделать просто кино. Там будет... Но я буду переодеваться в разные образы, буду Виктором Цоем, всеми персонажами Игла. И еще, как вы видите, с губами у меня нехорошо. Ну так себе. Еще последнее. Мне в трейлере надо постараться, потому что там была драка. А у меня никто из драки не хочет. Но придется переодеваться в разные образы, я не смогу так быстро. У меня есть только домашние вещи. Я не могу... Вы видели мое вчерашнее видео, которое было ночью? Но я сам не знаю, что мне сделать. Завтрашнее кино? Хочете, я завтра сниму кино? Сейчас я в туалет отойду. Вот я тут. Так, о чем мы говорим? Про кино. Точно. Будет группа Крови там петь Цой. Я буду вырезать песню, когда будет до конца. И думаю, что до конца не сможется, потому что у меня 3% на телефоне, 3 полоски интернета, Bluetooth включенный, который я вчера не выключил. Сейчас выключу Bluetooth. Вырубил Bluetooth теперь. И теперь слушайте. Готовьтесь к завтрашнему фильму. Он будет рано. 5 утра или в 9 утра. Или в 10 утра. Или в 6 утра. Окей? Договорились?